Рулевая рейка Geely M Grand. Проехал 10 тысяч, что-то стучит. Думал, подшипники. Вот они на золотнике есть. Вот золотник. Тут верхний подшипник, тут нижний подшипник. Я его еще не вытащил. Он здесь стоит снизу. Так как надо вытащить сперва вал. Вот этот. Потом подшипник выбить снутри. Вот. Разобрал его, потому что думал подшипник. Подшипники нормальные, но стучит. Он проехал всего 10 тысяч в этой рейке. Вот. Он стучит. Я уже делал одну такую рейку от Geely M Grand. Да. Сейчас разберу. Вот эта вот башка откручивается, вот эта вот часть, она длинная такая, не такая, так вот такая где-то. Она откручивается. Вот для него сделан ключ специальный. Вот он. Потому что его запрессовали очень жестко. Этот ключ получается маловат. Сейчас вот вырежу новый ключ, сделаю. Вот, чтобы подходил по размеру вот сюда вот. И по резьбе выкручиваются. Потом уже вал выходит оттуда. Потом потихонечку выбивается сальники. Вот, там 2 штуки их. Вот подсальники. Подложу вот такие вот шайбы второпластовые. Это надо быть подсальники. Потом сальники обратно засажу. Там есть еще вот такая вот шайбочка, тоже второпластовая. Своя, она такая хлипкая. Ну, ерунду, короче, поставили, воткнули. Это вот второпласт. Это я заранее все это сделал. Вот. Эти уплотнители на золотнике трогать нельзя. Тут их 4 штуки. Как бы они вечные. Вот раз, два, три, 4. Их нельзя трогать вообще. Вот. Ну, дальше разберу, покажу, что получилось. Еще вот что хотел показать. Вот эти вот рулевые тяги. Они на Lifan подходят и на BID. Ну, там еще на какие-то. Вот это вот Geely M Grand. Вот, заводская тяга. Она длиннее на 2 сантиметра, чем вот эти вот. Вот. Так что желательно покупать оригинал. Вот он тут даже видно.